Привет всем! В этом видео сделаю обзорчик на ноутбук Xiaomi 15.6 Pro. Заказал его на AliExpress, потому что я нахожусь в Украине и у нас в продаже еще таких моделей нет. А именно сейчас вот июнь 2020 года и самая топовая начинка здесь идет с процессором i7 10 поколения. У нас в Украине пока что максимум это продается 8 поколения. И кое-где я читал в интернете, что есть 9, но это либо под заказ, либо какие-то непонятные магазины. Ну а такие, которые сетевые, довольно знакомые, там максимум 8 поколение. И оно по цене стоит столько же, как я в Китае заказал уже 10 i7. И здесь стоит 10-ядерный процессор. Оперативки здесь 16 гигабайт и 512 постоянной памяти. И здесь скоростной стоит SSD-диск Toshiba, я посмотрел. Там скорость у него до 3000 мегабит в секунду. Ноутбук был упакован в вот такую вот коробку. Заказывал я его через DHL, доставляла DHL. И я еще потратил там почти $100 на растаможку его. Его оценил продавец $350 и 2400 это с услугами брокерами стоила растаможка. Коробка у него обычная картонная. Я в обзорах смотрел, у них такие были беленькие, красивые. Но здесь ноутбук пришел вот такой вот обычной картонной коробке. Здесь пенопласт, разная упаковочка. В комплекте был сам ноутбук и зарядка. Больше ничего здесь не было. Вот зарядка идет с американской вилкой. Был переходничок под евро. Ну, так как я с китайцами давно дружу, то у меня розетки стоят в основном уже универсальные под вот такие вот американские и под европейские. Поэтому я пользуюсь без переходника. Зарядка Type-C, то есть он подключается зарядная через Type-C. И также его можно заряжать от пауэрбанка, который выдает 45 Вт. Type-C тоже, смотрите, есть под ноутбуке и пауэрбанке. Вот разъем под зарядку. С этой стороны еще есть Type-C разъем. Слот под SD-карту памяти. А с другой у нас стороны USB 3.0, два порта. И HDMI, обычно 1.4. И разъемчик под наушники. Сюда можно к нему подключить одновременно два монитора через HDMI разъем и через переходник Type-C. То есть еще, кроме вот этого экрана, сюда можно подключить еще два монитора. Здесь еще я ничего не устанавливал, стоит Windows. Windows идет изначально с Китая на китайском языке, и нельзя на него поставить русский язык, поэтому Windows сразу придется переустанавливать. Но есть инструкция, как оставить лицензию. Windows идет лицензионный китайский. Нам нужно будет зайти, активировать свою учетную запись, подтвердить учетную запись телефоном номера. Там вы оставляете свой номер, указываете, приходит смс, вы подтверждаете. И лицензия привязывается к вашему аккаунту. Поэтому после переустановки Windows лицензия при входе в аккаунт он активируется. И поэтому у вас Windows становится лицензионным на этом ноутбуке, даже если вы его сами переустановили, поставили другой скачанный с интернета. И все, в принципе, нормально. Вот 16 гиг оперативки, 60-разрядная система, i7 10 поколения, максимум 2,3 ГГц. Ну, в принципе, еще здесь стоит видеокарта MX 250 от NVIDIA. В принципе, она позволяет и поиграть и в игры, и пользоваться для монтажа, для обработки фотографий в Photoshop. Так, кстати, здесь еще стоит sRGB монитор, поэтому можно делать и светокоррекцию, и в Photoshop редактировать фотографии. Он с этими задачами справится на отлично. Также здесь есть большой тачпад, как в MacBook'ах. Левая кнопка, правая кнопка. И также само он распознает касанием. То есть, если вы в любом месте одним пальцем нажимаете, это у нас щелчок левой мыши. Если двумя одновременно, без нажатия, мы просто дотрагиваемся, это у нас правой распознает жесты, то есть не обязательно искать, клацать эти кнопочки. Здесь одна кнопка, но просто смотря в каком положении вы дотрагиваетесь, в каком месте, от этого и срабатывает правая кнопка мыши или левая. На самом деле здесь одна кнопка, просто он распознает, в каком месте вы дотронулись до тачпада. У него также распознает жесты. Сканер отпечатка пальцев. Он иногда с первого раза не срабатывает, но это может там рука вспотела, либо какая-то грязь, но в принципе работает он
более-менее нормально, так же само, как и на телефонах. Бывает тоже, открывается не с первого раза. Но, в принципе, довольно удобно, не нужно вводить каждый раз пароль. Камера здесь 1 мегапиксельная, HD качество, даже не Full HD, я не знаю, хотя бы могли уже поставить и Full HD камеру. Ну, камера 1 мегапиксельная стоит, я ее еще не включал, даже не смотрел. Винду вот я переставил, дальше буду ставить разные программы для работы. В игры я не играю, поэтому по играм я подсказать не смогу, но я думаю, что с такой начинкой он должен тянуть большинство современных игр. Охлаждение здесь стоит хорошее. С обратной стороны у нас внизу есть 2 кулера. Сейчас я покажу. Вот один кулер стоит. Вот второй кулер стоит. Здесь он затягивает воздух в себя, а выдувает он через вот эту вот щель. Когда дисплей открыт, то выдув идет и вверх, и вниз. Сейчас я покажу. Может будет видно. Вот решеточка. Отсюда воздух выходит у нас горячий. То есть либо вверх вот так, либо вниз. Ну смотря куда подуть. Ну вот. Это у нас для отвода тепла. И также корпус, он выполнен из магниевого сплава, металлический. Поэтому он тоже хорошо отводит тепло. И также ножки здесь стоят, чтобы он был приподнят над столом, чтобы воздух хорошо заходил. Что здесь еще у нас есть? Windows лицензионный. Аудио у нас, кстати, здесь вот динамики стоят от Harman. Ну, я думаю, это какие-то хорошие динамики. Тоже я особо не разбирался, потому что я его только недавно получил. Но звук довольно хороший с него идет, как для ноутбука, качественный. Если у вас есть какие-то вопросы, то можете задавать. Я как раз будет время, разберусь поподробнее с начинками, как использовать. И я, в принципе, смогу ответить на большинство вопросов. Здесь есть слот под SSD-диск, поэтому память можно будет добавить. Я чуть позже добавлю. Снимается задняя крышка и добавляется. Все остальное больше добавить нельзя. То есть оперативка распаяна на плате. Видеокарта GeForce MX 250 тоже стоит. Встроенная она на плате, не меняется. Ну и все. Тут только можно добавить память. Но изначально здесь 520 гигабайт. Драйверами, в принципе, тоже установкой проблем не было после установки Windows. Драйвера, в принципе, тоже установили здесь нормально, без проблем. Единственное, что после установки Windows нужно подождать, пока на Windows придут обновления и обновляться. Потому что на необновленный Windows не ставится звук и не ставятся драйвера на видеокарту. То есть пришли обновления, обновилось, и тогда эти драйвера без проблем установятся. Сразу не пытайтесь, потому что могут выскакивать эти ошибки. После переустановки каких-то драйверов не хватает. То есть через интернет Windows должен обновиться. Также клавиатура у нас идет только на английском языке. Она идет с подсветкой. Я ее выключил, я ей не пользуюсь. Вот она включается кнопочкой, подсветка. И в принципе она мне не нужна, я в темноте не работаю. Но вот эти буковки, они светятся, а сюда я наклеил уже буковки, которые положил продавец с русским языком. Можно выгравировать, но я пока этим не занимался. Наклеил буквы те, что есть. Но они плохо, что они перекрывают подсветку. Если вы хотите пользоваться подсветкой, то где наклеенные буквы, подсветка еле-еле видно. То есть вот эти хорошо светятся, а наклеенные буквы светятся плохо. Поэтому лучше сделать гравировку, но я пока с этим не заморачивался. Ну, в принципе, все. Если есть вопросы, спрашивайте. Отдельно сделаю видео, как заказывать с Китая ноутбуки, какие, сколько это будет стоить, сколько растаможкой, какими почтами пользоваться, потому что я заказывал разные модели уже в разной ценовой категории и могу рассказать вообще, сколько это будет стоить и стоит ли вообще рисковать. Вот, всем спасибо за просмотр, всем пока.